Здравия желаю, уважаемые подписчики и гости канала. Продолжаем подготовку к зиме. Значит, это обогреватель уже бесплатный. То есть он не потребляет никакого тока вообще. Отрегулирован по формуле 1 к 3. Или даже больше. Сейчас посмотрим. Значит, нагрев его 60 градусов, конечно, не 220. Но для моей комнаты, для небольшой комнаты, допустим, 30 кубов, этого хватит вот эти 60 градусов, чтобы обогреваться зимой. Вполне. То есть холодно не будет. Сейчас замерим, какая, значит, какая формула там идет по схеме. Значит, ставим. Вот счетчик у нас. Сейчас. Счетчик, как видите. И на нем сейчас померим. Итак, что мы видим? Что мы видим? Напряжение 236 вольт. Далее. Ток активной энергии 12,5 ватт. Ток реактивной энергии 47 ватт. Итого у нас получается соотношение 1 к 4, ребята. При таком соотношении вот эта система ток не потребляет, но имеет нагрев. Вот он нагрев. И плюс небольшое освещение зимнее, то есть мини-камин для небольших комнат, для курятника, для теплицы, для гаража вполне годится. Лично я буду обогреваться в эту зиму вот этим бестопливным. Если, конечно, не приобрету, не появится у меня средства для приобретения для более мощной системы. Тогда буду что-то другое делать. То есть температура стоит 150 ватт лампочка, галоген. Температура прогрева 60 градусов Цельсия, как видите. Стрелка стоит на 60 градусов Цельсия. А теперь зарисуем схему. Теперь зарисуем схему. Как это добиваемся? Итак. Применяем ШИМ на постоянный ток с ручкой 210 вольт. Максимальный выход. Так. Регулируем ручкой до того, чтобы у нас... Сейчас объясню. Это еще рано, я зарисую. Дальше идет прожектор. Прожектор. Лампы галоген внутри. 150 ватт. При полном напряжении 210 вольт. Температура, значит, прогрева стекла 60 градусов, что можно греться зимой, значит. Комната с кубатурой 30 метров, 30 кубометров, метров в кубе. Будет
Тепло плюс 20 всю зиму. Без проблем. Без проблем. Далее. Потребление равно нулю. То есть, сейчас почему объясню. Вход. Еще раз. Я уже забыл, пока рассказывал. Вход 12, а выход 48. То есть 4 периода. 4 периода она проходит по 12. Так, по инерции, по скважности своей. Раз, два, три, 4. Получается здесь 48 и здесь 48. Уравнивается. Сначала отдает, потом назад 48. И здесь уравнивается. Дальше. Чуть остыло, так что глазу незаметно. Напряжение здесь падает. Опять получает порцию. Опять уравнивается. То есть ток туда-сюда, в итоге получается 0. Потребление 0 ватт. Нагрев 60 градусов. Формула здесь, видите, на этой системе 1 к 4. 1 к 3 пробовал, но при 1 к 3 сматывает, потихоньку сматывает, потому что получается где-то 30, а здесь получается 18, то есть в 2 раза где-то при 1 к 3. 1 к 4 самый раз, то есть по формуле 1 к 4. Спасибо за внимание, всем удачи, благополучия и железного здоровья.